Совсем чуть-чуть, и этот год уйдет. Торопятся календари и стрелки. Торопится Москва и ждет встречать 2021. Укутанная снежным покрывалом, сияет мириадами огней. И кажется, что будто не бывало всех тех тяжелых, несчастливых дней. Когда на улицах царила пустота, и что уж там, в душе она царила. И никогда не спящая Москва вдруг в непривычной тишине застыла. Уснули площади, проспекты, переулки. Безлюдной стали станции метро. Перчатки, маски, редкие прогулки. Закрыты рестораны и кино. Но даже в этом незнакомом мире смогли бы многое достигнуть и пройти. Мы научились жить в своих квартирах и оставлять посылки близким у двери. Звонить почаще мамам, папам, детям. Ждать их звонков с особой теплотой. Мы научились быть чуть-чуть добрее и научились быть самим собой. Забыли мы про офисы и пробки, что на работу нужно ехать и идти. И если честно, то по удаленке скучать, конечно, позже будем мы. Ведь несмотря на все эти невзгоды, мы продолжали верить и любить. Мы понимали, что проснется город и будет снова в прежнем ритме жить. Пустые и холодные квартиры новых жильцов пустили на порог. Ковры постелены, повешены гордины. С уютом не встречают Новый год. Встречают запорошенные снегом когда-то пустовавшие дома. Теперь они полны забот и смеха. Теперь у каждого из них своя семья. И даже те дома, что вовсе не жилые, не будут в одиночестве стоять, забудут холод. Эти дни былые, работать будут в них и создавать. И даже для машин найдется место. В, казалось, переполненной Москве, похоже, никогда не станет тесно. Пока мы вместе следуем мечте. Не растерять накопленную мудрость. И пусть это звучит как анекдот, бесценный опыт получили вместе с грустью. Нам много дал этот тяжелый долгий год. И перед тем, как пролистнуть страницу, начав январь, как с чистого листа, мы году этому хотим сказать спасибо, чтобы потом проститься навсегда. Он научил нас счастье в мелочах, увидеть близкого, с ним вместе выпить чая, гулять по улице, встречать рассвет в лучах, любить, смеяться, быть и жить мечтая. Чтоб Новый год стал лучшим самым, чтоб нам всегда хватало. Прощай, 2020. Привет, 2021.